Всем привет! Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня в видео я покажу вам два чудесных рецепта сиропов от кашля из сосновых шишек. Такие сиропы я использую как средство от кашля и простуды. Они содержат вещества, которые помогают снизить воспалительные процессы, раздражение в горле, а также облегчают отхаркивание. С помощью таких сиропов мы можем с вами повысить уровень иммунитета, а также быстро выздороветь во время простуды. Так почему же я использую именно сосновые шишки? Внутри сосновых шишек есть витамин С, который помогает иммунитету, защищает организм от простуд. Эфирные масла обладают противовоспалительными и антисептическими действиями. Кроме этого, есть огромное количество смол, которые помогают при кашле и болях в горле. Также сосновая шишка богата на витамины А, В1, В2, В6, К, Е. Кроме этого, куча всяких биологически активных элементов, минералов. Это цинк, селен, йод, железо, кальций, фосфор, магний. Ну и, естественно, очень ценными являются органические кислоты и эфирные масла. Итак, приступаем к приготовлению наших сиропов. Для сиропов нам нужны с вами вот такие вот молоденькие зеленые шишки. Шишки лучше собирать с мая по июнь, начало июля, а там нужно смотреть по погодным условиям. Шишки я собираю подальше от дорог в таких экологически чистых условиях, поэтому их мыть я не буду, дабы не смывать смолы и эфирные масла, которые на них выступают. Перебираем сосновые шишки, смотрим, чтобы они не были повреждены. Хвостики шишек можно удалять, можно не удалять, здесь без разницы. Для приготовления сиропа эта роль не играет. Кто не любит грязные руки, моя рекомендация: одевайте перчатки. Я люблю чувствовать эту смолу на руках, поэтому мне этот процесс нравится, доставляет удовольствие. А вы уж, конечно, подумайте о том, если вы не любитель таких ощущений, то вам лучше одеть перчатки. Но в принципе это все легко отмывается, дело с помощью горячей воды и моющего средства. Ну а для приготовления двух сиропов нам понадобится только 3 ингредиента. Итак, что мы с вами делаем? Все очень и очень просто. Для первого рецепта я беру сахар, я беру литровую банку, потому что я готовлю с шишек, разные заготовки. Поэтому, я вам покажу на примере банки. Мы с вами берем непосредственно шишки. Вот если по пропорциям, я помню, рассказывала такой рецепт своей подруге, она говорит: ты мне скажи, сколько мне килограммов чего нужно, я же не знаю. Здесь вы все смотрите индивидуально на то, сколько у вас членов семьи, сколько вам нужно, как часто вы, допустим, болеете, тоже нужно учитывать этот вариант. То есть мы с вами просто пытаемся шишки пересыпать сахаром. Потеряла свою такую штучку для консервации, которую одеваем мы на баночки. Девочки знают, о чем я говорю. Хотя, мне кажется, и мужчины в наше время уже тоже как-то ближе стали к кухне. Равномерно мы с вами перетрушиваем шишки и сахар, раскладываем все это дело. Единственное, что наполнять доверху не нужно. Когда начнется процесс брожения, это все у нас с вами дело может подняться, то есть может выливаться. Поэтому шишек по плечики и чуть выше потом наполняем еще сахаром. Вот так вот все это у нас в конечном результате должно выглядеть. И на этом процесс приготовления первого сиропа у нас с вами завершен. В отличие от первого рецепта, второй сироп обладает дополнительными лечебными свойствами, потому что вторым ингредиентом здесь выступает именно мед. Как вы знаете, мед имеет богатейший состав, способствует укреплению иммунитета и помогает справиться с разнообразными болезнями. Берем вторую банку, берем наш мед. Принцип приготовления второго сиропа похож на первый. Что касается пропорций, в среднем для приготовления сиропа из пропорции 1 литровая банка нам с вами приблизительно нужно 750 грамм меда. В этом году еще пока меда свежего нету, и весна у нас какая-то крайне холодная в этом году. Мед появится чуть позже, но ждать мы не можем. Поэтому растопили, у кого есть медок прошлого года. И делаем все точно то же, что и с сахаром, только уже непосредственно с шишками и медом.
Укладываем шишки, заливаем их медом постепенно. В этом видео, для того, чтобы вам это наглядно продемонстрировать, я все делаю постепенно. Обычно я утрамбовываю сначала шишки, а потом просто заливаю их медом и жду, пока мед полностью заполнит все пространство в банке. Тут главное правильно насыпать шишек, потому что так как с сахаром трамбовать у нас с вами уже не получится. А что еще хочу вам всем посоветовать? Не нужно ничего мешать в этом сиропе. Вот когда он начнет таять, когда у нас начнется процесс брожения, не нужно туда лезть, мешать это все. Не надо этого делать. Оно все прекрасно разойдется без вас. У него для этого будет огромное количество времени, чтобы разойтись. Дело будет происходить постепенно. Я делаю все это дело с расчетом уже туда, на осень, на зиму, и я не режу шишки. Люди, которые хотят этот процесс, скажем так, ускорить, да, кому нужен, ну мало ли, может у кого-то есть проблемы с заболеваниями и летом. Смотрите, в таком случае вы эти шишечки можете порезать. Тогда у вас процесс приготовления этого сиропа уменьшится. Уменьшится, в принципе, в 2 раза где-то приблизительно. Ну, вот практически, смотрите, по соотношению, да, меда у меня пошло, 700 грамм пошло. Вот чтобы вы просто вот так вот себе понимали. Вот эту шишечку можно было бы, конечно, и вытащить, но пускай будет. Оно все равно там начнет потом вот так вот. А что вытащить? Я ее не вытащу, я просто туда добавлю еще меда. У меня еще там парочку есть. Слушайте, предпоследняя банка меда осталась из прошлого сезона. А там еще у меня есть маленькая, пол-литровая, целая. Но, правда, мы еще не докушали баночку предыдущую. Но, тем не менее, есть повод подзадуматься насчет запасов меда. Так, вот так вот где-то это все дело будет у нас с вами. Смотрите, шишечки будут подниматься, это нормально, не волноваться. Мед, когда начнет еще больше расходиться, смешиваться с соком шишки, он будет становиться немножко реже. И поэтому волноваться по поводу того, что что-то там у нас с вами не так, не нужно. Мы все это дело с вами закрываем крышкой. И наша с вами задача выставить эти банки на солнце, то есть устанавливаем с вами их на подоконник, где у вас максимальное количество солнца в течение дня. Весь этот процесс настаивания у нас с вами займет по времени от 3 до 4 месяцев, будет зависеть от погодных условий. После того, как наш сироп настоялся, мы его процеживаем, отделяем шишки от сиропа и сироп, который собираем в отдельную емкость, храним в прохладном темном месте. Вот и все. В результате мы приготовили сегодня с вами 2 замечательных сиропа от кашля, простуды и для укрепления иммунитета. Как же принимать сиропы? Для укрепления иммунитета принимаем 1 чайную ложку 1 раз в день в течение месяца, потом делаем перерыв, и если все благополучно, мы с вами не простудились, не заболели, потом через месяц начинаем данную процедуру еще раз. Если мы уже используем эти сиропы для лечения, в таком случае применяем 3 раза в день по 1 чайной ложке. При всей своей полезности сироп из сосновых шишек может быть противопоказан при индивидуальной непереносимости компонентов, беременным и кормящим мамочкам, а также при некоторых заболеваниях. Не рекомендуется употреблять его больным с заболеваниями почек, печени, естественно, сахарным диабетом. И, конечно же, следует избегать злоупотребления данным сиропом и быть очень осторожными, когда вы даете такой сироп детям до 7 лет.
Если вы не знаете еще реакцию вашего организма на данные компоненты, тогда рекомендую начинать вам принимать такие сиропы с маленьких доз. Например, пол чайных ложечки в день. Посмотрите, как ваш организм на это все дело отреагировал, и только после этого можете увеличивать порцию. Ну а на этом у меня все. Если вам понравилось видео, пишите комментарии, подписывайтесь. Всем здоровья, пока-пока!